А ты поставил зимние щетки? Замерзает и перестает работать. Вот оно. И не двигается нифига, тут замерзло. Ай, прям в рожу. Все, закончилась она. Сейчас будем ставить зимние щетки. Поехали. Ну что могу предложить, господа? 5 МП, 4 40-х, 1.38. Как его вытащить отсюда? Алька Винтер. Алка какой-то Винтер. 40 и 60 на Kia 4. Суть зимней щетки в двух вещах. Первое. Это каркасная щетка обыкновенная. Механизм закрыт резиновым кожухом. У меня, конечно, возникают вопросы. Туда не попадает снег, вода. Механизм сохраняет свою подвижность. Второй прикол – это высокая резинка. За счет своей высоты она изгибается. Ссылки все в моем телеграм-канале. Сам авто. Не стесняемся, переходим. Germany. Republic China. Вот и все. Тест. Ёлки-моталки.